Так, ребята, всем привет! Сегодня мы будем заниматься спортом, и я вас научу, если кто из уже так уж и знает. То некоторые, отжимаются я знаю, я знаю, это я просто попутал. Короче, я вам покажу. Ну вот, занимаемся спортом сегодня. Ты можешь быть? <свист> ну, все страшно. За <свист> некоторые я сейчас покажу, как вот сжимают часто. Ой, сюда. Получу <свист> вас раз. У вас раз. Кто все так вот занимается? <свист> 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 Но я не так занимаюсь. Я практически каждый день ходю. Каждый день уже. Ходил на спортплощадку. Вот такие у меня успехи. Сейчас вам покажу свои мысли. мисты, мисты. Сейчас я покажу вам. Да -мо. Ты издеваешься. Блин, мне доставка. Вот Ты... куда я его засуну. на носок притянутый. Сейчас разберемся. Если я его убрал, мне пришлось туда на кровать забрать своего спартанку. Вот. Теперь он нам не будет мешать. Я специально надеваю майку, чтобы было видно, какие у меня мышцы. Даже их так видно. Такие они у меня. Сейчас мы будем для начала отжимать. Конечно, то улика у меня дома нет. Жалко, я бы на него каждый день подтягивался Я вообще умею пять раз может подтянуться. Вот так я может, ну, может вот это вот так Делаем спортзал и Ну вот пока можно отжиматься на стул вот так вот. Раз? Нет, так я гости Неудобно. Мне кажется, это полезно. Так еще легче. Так что стул уезжает сюда. А гантельки принести забыл. Сейчас принесем гантель. Вот. Э. Вот Провод, ты чё? Еще один провод нашел. Вот у нас есть две гантельки, они похожи с огромным местом. Весом. И надо их сделать на один вес, на, на один бунчик. Вот все я их. Все. На один этот откуда? -то. Теперь можно качаться как не поняли. Вот так вот ну просто легко взяли Вот так вот. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Все очень просто. Да твоя что вы лупаете на меня? Тя, пигела! Эф. Ху-ху-ду-га-ду-га-ду. Вас переставлю. Хорошо. Вот так. И можно просто вот так вдыхать вместе как-то. А? Нет, Не, это легко. Это очень сильно легко. Га, О, придумал. Мне кажется, это куда все еду. Ням-ням. Ням-ням. Я вот да, вот. нет неудобно как еще можно это я забыл а парят. Нет, не ну все так вот конечно легко легко И? конечно добавить веса можно но этим будут заниматься миллион лет законы физика. Не сработала Еще раз. Закон физики не получились. Ты... Нет. Короче, невозможно. Тути, тути, рути, пути, рути, ути, пути. Короче, отжиматься. Это они До стула. Там же видите отжимитесь, Вот, ребята, надо... Нет. Кто отжимается вот так вот, это неправильно. Так тем более я тут отжимаю. Вот тут. На два сторона. Хребеты... И... Ой, не хребет. хребеты. Это что сзади. Прям... Почка. Нет, две почки что ли? Я продала одну почку, чтобы за 11 убрал старше. <пух> Подавите, что надо. Короче, вы поняли, надо мне вот так. Жопу тебе вот так вот. У, у, ты танцорист. Танцорист, танцорист. Да. Нее! Короче, надо вот так вот отжиматься. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Вот так вот надо. Вот так. И... И так. Что еще можно? Что еще делать-то можно? Ой-ой-ой. Можно, Боже можно. так. Странно, да? Странно, странно. Ой-ой-ой. Два. Три. Четыре. Надо рука. раздвинуть. Пять. Шесть. Семь Восемь Девять Десять я кровать вот так куда как Куда? Законы физики АВМ АВМ генезис Такая, с другой стороны цель Би-би-би-би Такая АВМ Даже процентчик Есть такой Пойдите. Я вас тоже вижу. Глазик. Гантельками просто качаться. Гонтальками, это пупа. Пупа-пупс. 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 Пупа-пупс, пупа Стань, да, блин, да, Сказал, что сказал. Что сказал, нет, да? Да. Ой, ой, ой. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Семь. 8, Девять. Десять. Отак так вот. А, точно. А Опять же, пресс надо. Тоже надо. Логіка гічна. Так от. Раз, джиматися лягенько ночі. Ааа, я вже вчора сделала растяжку. розтяжку. Ось, ось о у мене тут болить. Всі хрена дві бочки. Вот так вот. Отжиматься просто. И ноги не поднимаю не вот так вот. Надо просто ноги не поднимая. Ноги не поднимая, просто вот так вот. Раз. Два. Три. Четыре. Пять, шесть, семь, восемь, девять и десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать. 14. 15. 15. Я и хотел, конечно, 15. Сначала потому, что 10 на 10 это легко. Одной рукой, может быть, дня двигаем. Да ну нафиг. Ой-ой! Законы физики. Ху! не падайте, стойте. Подождите. Кантели не падать. Законы физики. Та дверь, что ты мигопаешь? И Вот так вот. Законы физики. Пу-пу-пу-пу-пу. Блин. Да... Давай законы физики. Топ. Нет, не ты... Рычаг. Чун, чун, чун. Получилось две гантели. Ой-ой-ой! пи пи ой ой пи ой, ой. Нам надо сейчас два стула. Не знаю, зачем нам <но> надо. <говорит> Ух ты. Нам надо кое-что сделать. Так, Гантеля 2, ой, гантеля 1, гантеля 2. Нам надо 2 стола. Я не знаю, зачем, но в Самый... их вот так, раз. Конечно, вам не тоже это видно, но потом вот так. Я вообще планировал, типа, вот так вот на кость мало. Тьфу! Тьфу!

вот так вот я хотел. Так тоже качаем. Вот тут О, фри! О, фри! Картошка, фри! Не помогает. Кажется, так мышцы мои не накачаются. Так что два стула. Уходите. Да ё-моё. Сначала другой надо было. Надо было оранжевый. Могу спутать. Глобус. Ай, он тебя дурацка. Он тебя отвесил. еще. Все. Вот так вот просто качаться. Очень-то, ребята, легко. Им уже, у меня уже четвертый пот пошел. восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать. Ну, короче, вот так вот все легко. И просто если чуть-чуть поточиться. -чуть Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот так вот. Если у вас нема дома гантель, или берите какие-то тяжелые предметы и качайтесь, или какую-то тяжелую бутылку, баклажку, или вам надо идти в спортзал, или купить гантели, или понимать, что то тяжелое, или идти в спорт, или купить антеле, или идти в спортзал. Три варианта есть. Я, если что, их купил. Еще у ум, меня, давно. Я качок. Качок, качок, качок. Я качок. Я качок. Пойдите. Туда. Сюда. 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 Пока сюда даже буду мотать. Вот так вот. Такие у меня мышцы. Раскроем. Раз, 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 раз. И все готово. Вот такие у меня мышцы. Спустя, да, ну, несколько дней, цены несколько дней было. Цены за несколько, это за два или один месяц. Но тоже извинений практически не принесло, то что мы все долженько качаете. Я вырасту буду натуралом Альбертовичем, а Альбертович будет дедом. Титар Украины с натурал Пердертович. Детович. Да, конечно, я с ним не бачився, но мой друг, то Рома, Наверняка вы його знаете. Єсть про нього несколько видео. От він. Це натурал пердельтовича. Побачив. Де він в игровом клубі. Там побачив його цього натурал пердельтовича. Натурал піртвича. ой ой е э, е э. Пі-бі-бі-бі. Вот таке у мене мышцы. Какие у меня Резиночка такая специальная. Вот так вот. Она вообще придумана для ног. Так вот надеваешь на две ноги. Вот так вот. Раз. Потом вот так вот ноги. Раз. И два. Раз. Лай, вот так вот. Все качаю. Но я все равно ноги каждый день качаю велику, потому что я каждый день иду на велику. На спортплощадку. Какие у меня мышцы, их даже видно. Конечно, их видно, я силачу даже в детстве. Мне только 8 лет, я уже качок. Конечно, на видео это не очень видно, но на самом деле все мышцы у меня побольше, чем на видео. у меня? Пресса у меня не особо. Сейчас проверим. Пресса у меня и почти и нет. В смысле? Зараза, я ничего не вижу. Сейчас покажу. Ну вот. Я практически... Не видно. Но мне быть по животу не душу Так уж и куда? Вы куда? Вы куда уходите? Еще вы никуда не уходите. Я с вами еще не прощаюсь. Но скоро. Их, натурал тут робот перед... что Слушай. Ай! Ай! Вот тут уже заболело. Так что вот так вот прям на советую сжимать кулаком. Ну, можно... Вот так. Вот так у меня их даже... Такой деловой пацан, его даже видно мышцы. Кстати, я каждый день ходил на, спор на спортплощадку, и сегодня какой-то <соценно>, такой же пацан в майке, в красной, я в такой пришел. Шоф... Сегодня такой. Такой я сейчас. Я... <соценно> там пацан такой за мной повторять и отжимался, я как в попу А, точно. Короче, ребята, вот так, вот так вот, легко качаться. Мне там прикрывать грушу. Так вот легко надо просто качаться, и у вас будут огромные мышцы. Кажется, почти каждый знает, как качаться. Короче, ребята, я вам показал. Я вас я тоже умею. Я, как я, Підтягуюсь, як тільки я відправлю, я не сразу, я не сразу покажу. Як тільки я це відео відправлю на YouTube, я не сразу відправлю відео, як я качаюсь, то, як я на турніку. Того що. Як там? То, що я вже вечором йду на спортплощадку, а ще тільки вроді би обід, ще жарко. То ми тільки це прогуляться ідемо. Там я, мы ми проходим мимо спортплощадки. Ну, специально туда приходил, чтобы я покачался. И вот так вот я стал качком. Таким. Короче, ребята, думаю, заканчивать я вам все показал. Я еще потом вечером скину на YouTube на короткое видео, не на длинное, на короткое видео, я, я отжимаюсь. Есть у меня видео, как там я на канате и на кольцах вот так вот, типа, поднимался. Ну, короче, думаю, заканчивать. И, да, всем пока. Я сейчас буду еще качаться. Но видео уже 20 минут, конечно, и до почти 21. Думаю, заканчивать. Всем ставьте лайка. Пока.